ради немощи. А тема весьма важная, актуальная. То есть она как ложка к обеду, очень и очень актуальная. А, о реформации можно говорить много, долго, но это не главное. Но это не главное. В чем суть самой реформации? Я думаю, это уже звучало не один раз, не два. Вот, я не был присутствующим. О чем вы здесь рассуждали, идя дорогой? Как эти ученики, помните, да? Библия, Слово Божье. К которому возвратился этот католический священник, он всего-навсего повернул на правильный путь. Это реформация. Что значит для нас в 21 веке? Каждый пастор, если он не хочет застыть, охладеть. И пере, пере, перетворитесь, кто будет по-русски. Превратиться, только не извратиться. Вот. Превратиться в такого себе поп попа, только евангельского попа, пред которым благоговеют, правда, еще руки не целуют. Вот. Если мы ценим Писание, если мы любим Писание, если мы веруем в Писание, и это слово поселяется в нашем сердце. Мы всегда будем реформаторами. Ибо священное писание, оно противно коснелости, замшлости, традиционности какой-то, где слышится сухость, черствость, чуткость, к слову, чуткость, к гласу Святого Духа. И у нас все будет хорошо. Реформация на мою мысль в Украине, мене не цікавить, что было в Європі. Вот номер один это единство евангельских христиан. Без единства мы будем много говорить. По-украински толк воду в воду Знаєте, такий вираз? Не знаєте. І нічого з того не вийде. 25 років лет независимості, вони как на платформе, как на ярмарке в Украине, я не говорю за других, каких только не было торгашей, белых, черных, каждый предлагал свой товар, успехи, процветание, зацветание, загнивание, это все Украина прошла. И время ставить все на свое место. Тот, даже самый успешный, но если он сойдет с рельс священного Писания, катастрофа. Пусть уважает тебя вся Европа. Пусть ты будешь лидером, о тебе говорят все радиостанции и телестанции. И не сходи с экранов. Но если ты сошел с пути Божьего Слова, грош, цена нам, таким лидерам. Все будут рукоплескать, но небо будет плакать имею против тебя, что ты оставил первую любовь. Много можно иметь. Поэтому реформация номер один, чтобы мы стремились к единству. Единство формирует не лидер, формирует Слово Божье, когда страх Божий присутствует. И у многих лидеров нет страха Божия. И поэтому вопросы странные, коррупция – я уже 18 лет в Киеве и 22 года в Львовской области. Для нас это вообще э, неразумный не вопрос. Какая может быть коррупция, верующий? Какая может быть? Злоупотребление властью, да. Злоупотребление финансами может быть. Но коррупции мы должны понять, что это означает. Номер два реформации. Нам надо устремить свой взор на Христа. Он идеальный реформатор. Кто принимает Иисуса в свое сердце, внутри начинается реформа. Почему из глаз текут слезы? Потому что душа увидела свое заблудшее состояние, увидела тяжесть грехов и увидела что будет, если бы я умер в грехах? Но Господь нас грешников спас, и мы должны держаться священного Писания в центре которого не лидер, не папа римский, даже не брат Лукасик. Это так для Мы только горшки, которых слепила Божья благодать. И мы не должны превозноситься. Это не понравится нашему горшечнику, Иисусу. И взгляд на Иисуса дарует нам единомыслие, единодушие. А единомыслие, единодушие – это залог мощной реформации в нашей стране. Каждый служитель, лидер, должен иметь страх, чтобы через меня не пошла тень на евангельское движение. Я говорил, говорю и буду говорить до смерти. Лидер ответственный, потому что вы и я, мы представляем Царство божье на земле. Мы представляем лидера всех лидеров Иисуса Христа. И всякие мои ветребеньки, всякие мои злоупотребления, мы бросаем тень на самое святое, и мы хотим покрыть множество церквями своим успехом, книгами написанными. Пиши сколько хочешь. Надо писать, но не надо забывать, кто мы, откуда мы. И каждый лидер должен превозносить только Иисуса. Каждый лидер должен ценить церковь как собственность, не лидера, а собственность Иисуса. И если мы будем держаться Писания, Святой Дух будет мощно двигаться в наших странах. Мощно. Поэтому пусть единство, которое привело в движение в День Пятидесятницы, написано, все они были единодушно вместе. Они ожидали того, о чем они не имели представления, что это будет но они помнили повеление Христа. Оставайтесь. Среди них не было крупных лидеров. Самый крупнейший той упал, Петр. Там не было борьба за власть. Там не было каких-то других. Они все смиренно ожидали. В их глазах, наверное, стоял этот, эта картина, как возносился их лидер на небеса. Они поняли, сколько ценных вещей Он дал им пример, как они гордились, тот направо, тот налево, тот ключи уже брязгает, что Он имеет царствие и так далее. Вот. И очень хорошо, что у нас есть Евангелие, оно нам открывает человеческие слабости пророков, царей, апостолов, их влияние, их человеческого фактора. И видим могущество, силы действия Божьего Духа, когда они покорились Божьему Слову, Божьему Духу. Я верю, что Украина стоит на а, таком преддверии мощного влияния, мощного пробуждения. Я в это верю. Я об этом молюсь с 1978 года. Бог положил сердце молиться об этом. И чем больше будет заявок в небеса, чем больше будет жажда, на эту жажду Бог даст ответ. И я верю, мы живем в времена, когда сбудется то, что сказал пророк Иоиль, и будут последние дни, я излю от Духа Моего на всякую плоть. Дорогие братья, мы должны стремиться, чтобы на этой земле мы могли оставить хорошие следы через наше ревностное отношение с Богом, отношение ревностное к церкви, всегда быть близи с Богом. И не надо уток мачивать, какой ты должен быть. В Писании есть прекрасный портрет лидера, скромного, простого, преданного Богу, искренно любящих людей. Не фраера, извините, которые наделали много обед. К сожалению, никто из них не кается. Да, были ошибки, говорят мне. В молодости были ошибки. За ошибки надо каяться, а не заглаживать. Давид не сказал перед Богом, Господи, извини, Я ошибся, жену взял. Ну, убили случайно ури Ну, с кем не бывает. А такие звучат лидеры уст. Некоторые лидеры говорят, когда рассуждают о блудедеяниях, о пролюбодеяниях лидеров. И некоторые говорят, а с кем не бывает? Ужас! Я бы таких епископов сразу снимал. Правда, у нас нет монастырей, как отправили архиепископа Тернопольского или другого. И далее мы, мы играем роль лидера. Какой лидер, если загрязненный? Какая реформация, если внутри грязь? Реформация делается чистыми руками, чистым сердцем, чистыми мыслями. Не так ли? А это хочет увидеть у нас Господь. А у Него нет лицеприятия. Может быть, церковь 30 членов, или 3000 членов, или 30 тысяч членов. Это Бога не поражает, не удивляет. На кого презрю, зря, на кого презрю я, говорит Господь. На кого презрю я, подскажите мне. На какого? Номер один. Второе. Сокрушенное сердце. А сокрушенное сердце, оно всегда со слезами на глазах. Оно ищет. Оно жалеет. И мы должны жалеть наших людей, нашей страны. Мы должны стоять в проломе. Это лидер, который готов платить цену и не ищет славы на земле, потому что слава лидера на небесах. Там буде награда, там будуть золоті вінці, там будуть видно, хто реформатор, а хто провокатор. Там буде видно. Да, дорогі друзі? Тому благодарим Бога за цю можливість відкрито мати таку дискусію. Кожен із нас має свої личні переживання з Богом, личний опыт, но ідеальний образец. Пример. Он и только он. Превыше его никто не мог достичь. Поэтому большая благодарность Господу, что в церкви Филадельфия уже несколько дней идут интересные размышления. Я думаю, что это послужило на благо. Не так ли, сестры? Пусть Бог всех благословит. Ответственность за наши страны лежит на церкви. И мы не должны этого бояться. Почему я это говорю? Потому что политики делают много ошибок. Но если ошибки делает церковь, плохо то, что делают. Один Майдан, второй Майдан, война началась. Это все последствия греховного руководства. Там. Переносим площину церкви. Если лидер на месте, церковь растет, люди счастливы. Если лидер манипулятор, користолюбец, хтивый, гордец, проблема. Господи, избавь от нас, Украине, от таких лидеров. Если бы я имел власть, я бы всех посадил в тюрьму. Но власти Бог не дал. И хорошо сделал. Почему? Павел сказал, лучше бы мне умереть, нежели бы кто уничтожил похвалу мою. Он настолько ревностно, настолько преданно, настолько жертвенно он представлял Иисуса, что мог только он, даже Петр не догадался написать, ибо живу уже не я, лидер сильный, но живет во мне Христос. Дорогие братья, у нас есть сила, Дух Святой. У нас есть лидер, Иисус Христос. У нас есть Конституция, Писание Святое. Давайте держаться. Давайте, если мы туда не пошли, и лидер тот, который умеет каяться. Сила Давида, которую мы читаем, он не оправдывался. Ты кто такой пророк, что ты мне тычешь какими-то притчами об овце? Нет. Давид Полниц, попробуйте нынешним лидерам сказать, сразу убегают, сразу свои объединения создают и ищут себе подобных. Не так ли? Я верю, что реформация ⁇ это когда служитель открытый перед Богом. Да, согрешил Давид, и он молится, очисти меня, омой меня, возврати мне радость спасения. Давид знал последствия отступления. Что было с его тестем? Что было с первым царем? Помазанник Божий. А как он наделал делов? Что вошло в сердце первого царя израильского Саула? Вы знаете, дух злой приступил. И если мы не будем держаться Писания, другой душок подлезет. Даже народ не поймет, и будут хлопать таким лидером, а он уже давно на обочине. И дух этот нечистый, который в этом лидере будет передаваться бедным людям. И будет много работы нам от их людей потом освящать и очищать от всяких заблудших духов. Я верю, убежден, чем ближе пробуждение, тем более активно демонические силы. Не так ли? Вот эти все провокации, которые в нашей стране, вот, я предчувствую, думаю, дьявол специально толкает, ловит в сети, чтобы показать, что евангельское движение, оно бесполезное. Нет, нет, враг проиграл. Это его провокации, это его усилия, но победа за Иисусом Христом, за Его Церковью Святою, за преданными людьми, которые готовы уплатить любую цену дабы прославить того, кто умер за грехи наши и воскрес для оправдания нашего. Пусть вас Бог благословит. Пусть этот саммит поставит наши мозги на место. Пусть этот саммит образует в нас единомыслие, одна цель. Помните, евреи вышли из Египта. Что им не хватало? Вы видели чудеса в Египте? Да, видели. Вы видели, как море расступилось? Да видели. У вас есть лидер, супер. Но этот лидер 40 лет учился в семинарии, которая называется Овцеология. 40 лет. 80-летний человек понял, что он настолько слаб. А 40 лет назад ты чего задирался? Ты что хотел сделать? Революцию в Египте? Он показал мощь своей плоти. Богу это не понравилось. И он школу его отправил. И когда Бог подготовил этого лидера, этот лидер вообще был на нулю. Нас не, мы сами лучшие, мы не любим этой школы. Мы хотим сразу, знаете, понты вперед. Сразу круто. Это плоть. Да, верующая, но плоть. И когда этот лидер, один из сильнейших лидеров, сказал, Господи, пошли другого. Он увидел свое бессилие, а задание то мощное – вывести народ. Как? И вот когда мы приходим к нулю, тогда приходит Господь. Тогда приходит Господь. И Он указал им цель. И Он ввел их и они были объединены одной целью, они шли в этот земной ханаан. Куда мы идем, в небесный ханаан? И нас Господь проведет. Пусть эта цель прославить Господа. Пусть эта цель повлиять на общество. Пусть эта цель, чтобы многие грешники спасались. И радовалось небо. Объединяет нас. Хотя мы с разных стран, может быть, разных объединений. У нас должна быть одна цель, и вы увидите, как мощно Господь будет двигаться в наших странах. Вперед, товарищи! Вперед! Давайте мы будем благодарить Бога за это время, за свободу, которая есть в нашей стране, и то, что с нами на этом месте есть Господь. К Нему мы обращаемся. На нього будемо взирати, Його будемо благословляти, а Он буде відповідати. Молимося. Дякуємо, Владико неба і землі. Слава тобі, Господь. Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, Ти велике зробив для нас, Господі. Ти нам сліпим очі відкрив. Ти нас мертвих воскресив до нового життя. Ти нас звлек з ужасного болота. Хвала Тебе, Всевишній! о благодарим Тебе, Отець, во имя Ісуса Христа, Сына Твое, Кого Ти оддал, даби Нині радовали спасением, даби ми сьогодні були у этих істочниках води живої. Аллилуйя! дабы Дух Святой был в сердце нашем, совершилась Голгофа и проливалась святая кровь за нас, грешных, благодарность Тебе во веки веков, во веки веков. Господи, Ты избрал нас немощных, Ты избрал нас ничего не значущих в этом мире, но Ты открыл нам тайну вечной жизни, Ты открыл нам тайну спасения, Ты открыл нам ценность Голгофы, Ты открыл нам силу неба, Помоги нам, Господь, не дремать. Помоги нам не увлекаться тем, что тленное, то, что земное, то, что умирает, а увлекаться Тобой, нашим Спасителем, увлекаться Тобой, Твоим Словом, и быть верными служителями Церкви Твоей, и быть патриотами наших стран и говорить о вечной истине и не колебаться, чтобы не было, Господи, благодарим Тебе за время свободы в нашей стране, благодарим Тебя за широко открытые двери, об этих дверях молились и наши отцы и деды, и проливая много слез и крови, они ж мечтали, они просили они из сердца изливали пред Тобой. Открой, Господь, дабы Евангелие проповедовалось, дабы грешники спешили к спасительному кресту Христова. Они молились, а мы вошли в их труд. Слава Тебе, Господь! Благодарность Тебе, наш добрый Бог! Слава Тебе, что Ты учишь нас, что Ты нас воспитываешь, Ты нас приготовляешь к небесному Ханаану, куда ничто и не войдет. Боже мой, освяти нас, лидеров, Господь, которым Ты поручил вести народ Твой, как много у нас есть всяких ошибок. Прости нас, омой нас, освяти нас, чтобы всякая шелуха могла удалиться с наших сердец. Всякие кривизны, чтобы исправились. И там, где сухо, чтобы была влага Святого Духа. Чтобы там потекли реки воды живой чтобы каждая церковь могла быть живой и действенной, и как светильник во мраке, и как эта соль могла влиять на общество. Господи, приготовь нас к великому труду. Дай нам сердце ревностное, дай нам мысли чистые, дай нам желание иметь духа братолюбия который ведет к единству и ведет к великому пробуждению в нашей стране и в соседних странах. Наша молитва за Украину. Господь дорогой, Ты делаешь это обрезание. Я верю, эта боль послужит многим на пользу. Господи, и Ты даруешь нам возможность работать на европейском континенте, где мы нуждаемся в Тебе. И Иисус, иди впереди, а мы смиренно за Тобой как овцы за пастором нашим. Господи, благодарю Тебя за каждого брата, за каждую сестру, которая на этом месте. Господи, объединяй свой народ. Господи, возбуждай жажду в нашем сердце. Ближе к Тебе, Господь, ближе к истине, ближе к Христу, ближе к Слову Твоему, чтобы яркий свет мог излучаться от Твоих последователей. Благодарим Тебя за это время, за эти чудесные милости и благословения, которые Ты даруешь нам. Мы любим Тебя, Господь. Мы благодарим Тебя и превозносим, ибо Ты достойный славы, агнец Божий. Мы благодарим Тебя. Вся слава Тебе, вся слава Тебе, вся слава Тебе, вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Аминь. Слава Богу, братья и сестры. У нас еще будет одна молитва, очень особенная, очень специальная молитва. Написано ⁇ Благословляй благословляющих тебя ⁇ Мы сейчас будем молиться за наших служителей. Вы знаете, есть, есть очень особые дни. И у наших служителей я хотел бы пригласить... Михаила Степановича, Виктора Демьяновича Барышкевича сюда. И от имени всех представителей форума, от имени всех участников форума